Джо Байден разозлил американцев. После выступления в Нью-Джерси президент США кашлянул в руку, а затем, как ни в чем не бывало, пожал ею руки присутствующих. При этом он был без маски. Особое недовольство зрителей вызвало то, что недавно коронавирус выявили среди ближайшего окружения главы государства. Вирус подхватил министр внутренней безопасности Алехандро Майоркас, который по долгу службы часто видится с Байденом. По мнению пользователей, главе Белого дома следовало бы быть аккуратнее с мерами безопасности. Также они предположили, что если бы это был республиканец или некто по имени Трамп, ему бы уже предъявили обвинения в нападении и начали бы расследование.